Я с ним вместе учился 4 года в Москве, в военно-политической академии. 3 года жили в одной комнате. Больше 40 рассказов, около 100 фотографий, полгода кропотливого авторского труда. Книга «Миг генерала Асканова» – это не только воспоминания самого автора, а рассказы сослуживцев генерал-майора, родных и друзей. Весенгирей Тангиев делится, долго думал над названием книги, пока в одном из советских фильмов не услышал уже знакомый всем мотив и слова «Есть только миг». Между прошлым и будущим именно он называется жизнь. А ведь у многих прежде всего название книги ассоциируется с самолетом МиГ-29, на котором летчик совершил последний полет. Эти слова мне как-то впали в душу. Я подумал, а что если назвать миг генерала Асканова? Мгновение. Потому что жизнь человека между прошлым и будущим – это мгновение, да? Как полет звезды падающей. Материал для будущей книги Весенгирей Тангиев собирал 10 лет, стараясь отразить в ней самые яркие и интересные моменты из жизни летчика. Впрочем, каждую строчку из биографии Сулумбека Асканова можно читать не отрываясь, говорит Джамиля Ганиева. Студентов прежде всего заинтересовали шутки, забавные случаи из жизни друзей, которыми автор охотно делится с читателями. Я не знала об этой книге. На самом деле появился интерес и сказали, что у нас в библиотеке она есть. На досуге обязательно пойду почитаю. Человек очень благородный, очень мужественный. Немного интересного узнали из его жизни, из его студенческие годы его, какие-то интересные случаи. Нам зачитывали отрывки из письма, которые он отправлял семье. Сегодня приводили пример о том, что 3 часа ночи, когда его друг просыпался, он читал книгу. И этим доказывается то, что он был целеустремленный, он готовился к своим экзаменам. Честь, благородство, порядочность – эти качества прослеживались в каждом слове, поступке и движении Сулумбека Асканова. Автор признается, долго не решался взяться за перо, боялся упустить что-то важное, рассказывать о герое и самом важном жизненном уроке, который показал Сулумбек остальным, Весенгирей Тангиев считает своим долгом. Ему посчастливилось знать этого мужественного человека лично. Студентам было очень интересно узнать, каким он был курсантом, каким он был офицером, на каких должностях он служил, как он совершил свой последний подвиг, за который он ценой своей жизни спас от гибели жителей поселка под Липецком, на который падал его самолет, потерявший управление. Для Сулумбека честь ингуша, честь офицера, честь генерала оказалась выше, чем собственная жизнь. Такие встречи с молодежью для Весенгирея Тангиева – это дань памяти герою, со дня гибели которого недавно исполнилось 26 лет. Хади Добриева, Сурхо Кусиев, Новости 24.